это же может стоить? Это красавица. А я думаю, заработаем. Только дешево не отдавай. Так, нам в табор маленькая птичка залетела. Дочь Кеши. Кочует с нами. Может, ее в Москве кто потерял? Вот ты и узнай. А захотят найти, скажи им, что я каждый день бываю около старой церкви в 12 дня. Ладно, давай. Отойди. Красавица, давай погадаю. Все правду расскажу. Нет. Давай. Не надо. Покажи мне свою ручку. Спасибо. Нет. Вот что у тебя было, я все знаю. Не хочешь, я всю правду тебе расскажу. О будущем твоем. Позолоти мне ручку. Не надо. Ну, давай. Ну, я знаю сама. Нет, ты не знаешь ничего. Знаю. Давай. На твоем сердце очень красивый молодой человек лежит, но ты не уверена в нем. Покажи, давай, позолоти мне. Роза, позолоти Роза, мне ручку. Поехали, хватит гадать, опоздаешь. Роза, твоих любишь, не можешь выбрать. Ну, давай я тебя погадаю. Почему? Роза, хватит гадать, поехали, дорогая, зря. Поехали. Тихо и спокойно. Сквозь деревья светила луна. На зеленом ковре мы сидели. Целовала Наташка меня. На ней были. И во всем она со мной соглашалась, потому что любила меня. И во всем она со мной соглашалась, потому что любила. Слезы сказала, ты привык посторонних любить, и теперь ты сироту меня оставил, потому что успел разлюбить, и теперь ты сироту. Потому что успел разлюбить. О чем загрустила, доченька? Вспомнила. Когда я еще была маленькая, тата учил меня яхтой управлять. Скучаешь по дому? Да. Но только тату сказал, что нельзя мне пока домой возвращаться. А разве в таборе тебе плохо? Смотри, какие женихи у нас здесь. В той деревне была... Нет, я не хочу замуж. Я танцевать буду. Мне мама обещала программу придумать. Я весь мир увижу. Посмотри, сколько у меня в судьбе звезд. Видишь? Нельзя мне пока замуж.
Я учиться должна. Наташка. Не зарекайся. Вот полюбишь, и о всех танцах забудешь. Люблю. Ну ты посмотри. Посмотри на свою ладонь. Что ты там видишь, кроме звезд еще? Ну что? Скажи. Наташка. Любовь. Почему ты не спишь, Алан?